На слуху, на слуху. Сложное время предоставило определенный шанс для нашего оборонно-промышленного комплекса стать локомотивом экономики Украины. И здесь необходимо разработать стратегию развития и определить приоритеты для наших отраслей. Для того, чтобы она не прожирала миллиарды, а генерировала бы и рабочие места, и технологии, и обеспечила армию, и на выходе наполнила бы нашу казну. Державний концерн «Укроборонпром» увійшов у топ-100 найбільших оборонних компаній світу за версією американського тижневика Дефенс Ньюз». Компанія посідає у рейтингу 92-й рядок. Перші три місця в рейтингу посіли відповідно американські та британська компанії. В цілому компанії США домінують в рейтингу їх 41 Далі йдуть Велика Британія, Японія і Росія, Франція і Південна Корея, Ізраїль і Німеччина. Сьогодні ми будемо говорити про те. Що ми експортуємо, що ми виробляємо? Наскільки все-таки сьогодні вистачає зброї українській армії? Адже, як відомо, Укроборонпром заявив, що збільшив постачання армії зброєю в 36 разів. У нашій студії відомий експерт у сфері розвитку ВПК, керівник центру антикризових ініціатив, директор. Заводу Авіакон у 2011-2012 роках, А у 2012-2014 – заступник генерального директора державного концерну Укроборонпром це Максим Голущенко. Здравствуйте, пане Максиме. День. Насамперед, я й хочу вам поставити ось це питання. Ми експортуємо. Ми можемо бути впевнені в тому, що ми експортуємо ту зброю, яка скажімо, нам не потрібна. Согласно последним данным и отчетам государственного концерна «Укроборонпром», за 2014 год было экспортировано вооружение военной техники на 650 миллионов долларов. Это ниже показателей предыдущих годов, которые превышали миллиард. И основной экспорт пришелся на первую первое полугодие 2014 года. И абсолютно логичным было, скажем так, приостановить эти процессы, поскольку основной приоритет Должен был быть и есть на сегодняшний день это потребности нашей армии, это государственный оборонный заказ, и это своего рода сейчас экзамен для всей оборонной промышленности и управленцев, в частности, насколько, скажем так, их компетентность сможет обеспечить и нашу армию, и в целом, скажем так, боеспособность нашей страны. Да, экспортируется сейчас, насколько мне известно, но в основном то, что сейчас нет необходимости наших вооруженных сил. Это определенные услуги По ремонту той же авіаційної техніки, по модернізації, експорт двигателей для авіапрома і якісь скажем так другі техніки і комплектуючі, яких зараз не первої необхідності. Коли ми звертаємося за допомогою надати нам зброю до інших країн, це в якій мірі? От поясніть це тому, що нам не вистачає коштів на виробництво, не вистачає часу. На виробництво або не вистачає потужностей на виробництво того, що ми просимо. Сейчас возникла острая необходимость в наращуванні количества і особенно поставки в армію високотехнологічних образців військової техніки і вооружень. Да, так, є, конечно же, нехватка і фінансових ресурсів, то есть ограниченность бюджету, на закупки, на закупки направлено. порядка 4,5 миллиардов гривен, что составляет там, по сегодняшнему курсу 200 миллионов долларов. А что, до речи, сразу на это можно выготовить? За эти кошты? Произвести можно немало, но если мы говорим о закупке каких-то европейских образцов современной техники, то это, то, это, то это далеко не много, как вы понимаете. Да? Если там один американский вертолет стоит 50 миллионов долларов, то вы понимаете, как... То есть это фактически 4-4 вертолета то здесь, я считаю, необходимо делать упор на собственный оборонно-промышленный комплекс. Тем более, что у нас есть серьезный потенциал, у нас есть серьезные наработки, и необходимо обеспечить надлежащую кооперацию сейчас между, как между заводами, так и в целом между структурами Министерства обороны, Пром. В частности, я считаю положительным то, что передан в государственный концерн концерн Антонов с, с другими заводами. Это позволит обеспечить более тесную кооперацию по производству тех же комплектующих, которые ранее импортировались из России, и в дальнейшем ориентировать, конечно же, на создание новых образцов техники, в частности на создание нашего государственного украинского истребителя и такие Основы этой программы были положены еще в 2012 году. Мы были неоднократно в Китае. И были достигнуты договоренности на базе китайского самолета Л-15 организовать здесь производство на территории Украины. Кстати, для этих самолетов Украина уже поставляла двигатели, авиационные двигатели, организовать такую работу. И через 3-4 года мы бы получили наш собственный истребитель. Мне подсказывают, что до нас приеднуется. Олександр Мартинюк, молодший сержант 95-ї аеромобільної бригади, захисник Донецького аеропорту, учасник практично всіх гарячих точок на Донбасі. Зараз демобілізований. Олександре, здрастуйте. Добрий. День. Олександре. Сьогодні говоримо про те, що ось була заява, що концерн Укроборонпром в 36 разів збільшив постачання зброї до армії. Я знаю, що ви підтримуєте зв'язок із вашими побратимами. ясно, что вы не можете сказать про всю армию, але та информация, яка вам відома, наскільки нова э, зброя, нова техніка э, приходить в частини. Ну, от, лично, если по нашим говорить, то в плане нового вооружения, как бы именно в нашем батальоне я не слышал о таком. Они получили да, за последнее время была получена новая образец формы измененная от, от той, которая была изначально вот выдана нашего типа украинского производителя новая. Как говорят ребята, да. Проверяли ее, она не так сильно э, горит. То есть она точно, ну, уже, уже чуть лучше, так сказать, к, ну, к лучшему образцу. То есть она не, не палит, если на человеке будут находиться, она не сделает ему каких-то глобальных ожогов, как прошлое. Вот. Но при этом говорят, что ужасно-ужасно жарко и тяжело. То есть буквально, там, говорят, если под дождь попал, все, то есть пять минут у тяжело передвигаться. То есть, ну, как бы, чуть-то, может, где-то недоработочки есть. Но все равно уже изменения хоть какие-то есть и в лучшую сторону. На, на тему того, что получить какое-то вооружение, либо еще что-то, ну, у нас, к сожалению, это до сих пор еще очень и очень сложно. То есть да, а, там оборонпром может там что-то создать, что-то сделать, получить какой-то заказ, что вот нужно вот такое-то, такое-то вооружение. Но для того, чтобы оно дошло уже непосредственно до самой части, нужно чуть ли там не 20-50 документов подать, объяснить по какой причине это нужно, объяснить для каких именно ну, целей так. это нужно, mm -hmm. если вдруг она поломалась, то... Тоже кучу документів, кучу експертиз пак по пачей вона поломалась, стоит ли її ремонтувати і так далі. Том подобне. Саша, ну, коли коли пор, взагалі взагалі тому, ремонтує... а коли розповідаєш, що взагалі техніка поломана і ремонту. А коли розповідаєш, що техніка поломана і самі солдати її ремонтують, шукають для цього можливості, то тоді не треба не перед ким звітувати, коли вона і так поломана, стара получається, получається, що да. щодану. Я могу сказать лічно на своєму поті восьмої. 8 марта, да, 8 марта 2015 года э, я, получается, привозил нашим порядка тонны запчастей на Беттеры, на Камазы и на Шашарики. Мы их отремонтировали, и 10 числа машины выдвинули в Житомир, когда, ну, типа, демобилизация у нас была. Но при этом было очень весело читать о том, что Министерство обороны написало о том, что мы помогли восстановить там десантникам их машины там, и так далее. То есть, ну, как бы, Ми за свой счет, це все сделали. Ми вийшли на спонсора, вийшли на каких-то там знайомих, які поперечисляли деньги и і ребятам это на то. Тобто до сих пор все то же самое. саме. Тобто без а, а, волонтерських організацій, без якихось спонсорів, ми нормально бы не вытянули вообще, спасибі спасибо, Саша, що ви приєдналися. Це був Олександр Мартинюк, молодший сержант 95-ї аеромобільної бригади. От інформація з сайту економічної правди. Це звіт у що з загальної кількості переданого армії озброєння, зокрема, 105 одиниць становила бронетехніка, 2686 одиниць ракети і боєприпаси, 605 одиниць ракетно-артилерійське озброєння. Далі 459 одиниць апаратура зв'язку та навігації. То значить, нова ж все таки постачається. Інша справа наскільки вона розподіляється, хто її отримує, хто її бачить. Ну я не услушила Том скажу, скільки із цієї техніки нової, або ж ремонтірований, вистановлено Да? То есть я так понимаю, что здесь в основном речь идет, то есть та старая техника, Все которая, которая была восстановлена и так далее. А новую, новую, было бы реально стильки выготовить? И нельзя говорить, что это, скажем так, плохо или хорошо. То есть возникла острая необходимость в наращивании количества. И, ясно, и в кратчайшие сроки эту технику либо можно там, угу. быстро купить за рубежом, так? либо просто получить, да, то есть чего, собственно… Америка и так далее до сих пор нам не предоставила, либо же восстановить то, что у нас уже есть на создание новой техники, новых образцов, разработки проходят годы. Да, у нас есть определенные достижения в сфере танкостроения, те же самые танки оплот и так далее. Да, они дорогостоящие, но если в прошлом году Необхідно було наращувати кількість, то вже сьогодні нужно думати над тим, щоб із количества переходить в качество. Зокрема, я знаю, що потрібні нам протитанкові ракетні комплекси, але ж ми їх виготовляємо зараз. Много розговорів ідуть о... від поставки Америки Україні джевелін. Хоча у нас у самих є. подобные разработки, которые по своим тактико-техническим характеристикам не уступают дживелинам. Пока еще на ревне розробок. Нет, они уже э, были разработаны и, насколько мне известно, э, налажено серийное производство, но в каком количестве они были поставлены в Министерство обороны, э, говорить сложно, поскольку таких данных нет. И, во всяком случае, от э, бойцов, которые сейчас на фронте, я не слышу, чтобы у них было это вооружение. Но это действительно то, что сейчас нам необходимо. И это те же самые стугны, те же самые корсары, которые по некоторым параметрам даже превосходят американский джевелин. Но... Для них есть уже элементная база, да. Если он вышел из строя, то есть э, необходимые комплектующие и так далее для того, чтобы заменить. Э, есть, скажем так, специалисты, которые могут обучить э, и так далее. А в то же время американские аналоги, то есть они требуют целого э, организации целого сервиса. Звично, что Америку, чтобы дали зачастую Поэтому необходимо делать акцент и упор на, на собственные разработки э, где-то в кооперации с иностранными технологическими лидерами, которые дадут свою технологию, а мы уже внедрим на нашем производстве. До вас есть запитание от дозвонивача. Мы слушаем. Алло. Скажите, пожалуйста, шановные пане, вы хорошо знакомы коррупцию в Укроборонпроме. Чем можно уважать, что нынешние коррупционеры, они поставили на более циничный уровень у зараз. Все заявляют, что новой техники нет в войсках. вы це... Так, власне, ну, про ну, це мы пытаемся Я, я хотел, скажем, так, этот вопрос. Относительно коррупции, это больная для меня тема, поскольку я э, неоднократно эти вопросы поднимал. И поднимал, скажем так, когда уже был заместителем в концерне, э, относительно внешнеэкономических Контрактов, по которым те же там посреднические или агентские доходили до 50% от суммы контракта. Можете себе представить, да? о каком э, там, развитии заводов идет речь, если там, э, с контракта выводится половина этих, этих средств. То есть у нас была четкая программа о том, чтобы э, устранить, эти фирмы-посредники, заключать контракты напрямую. Даже если такие агентские там и выплачиваются, то в, там, не более 5% и должны быть четко прописаны условия. Да. Если там, то есть цена, условия оплаты, условия поставки, то есть как это делается нормально во всем мире. И как на внешнем рынке, так и на внутреннем рынке, когда Министерство обороны продавало там какие-то свои излишки, пусть они уже там не ремонтопригодные и так далее, но все же они должны продаваться по прозрачным схемам. Да? И здесь как раз те предприятия, там, спецэкспортеры, у которых есть понимание о том, куда эта техника и за сколько может быть продана, к ним эта информация даже не поступала. Она продавалась через какие-то внутренние прокладки на э, на внутренний рынок те же самые патроны э, вот контракты которые собственно мне удалось остановить это более 100 миллионов патронов э, пытались продать через там одну из частных компаний на внутренний рынок по цене в два раза ниже той которая э, у нас существует на внешнем рынке то есть и все всю дельту прибыли как, как вы понимаете разделить между между собой между чиновниками министерства обороны и так далее поэтому, на сегодня это поэтому вот собственно и, и как раз из-за этого из-за того что Усь, ми активно пытались внедрять эти ці механізми, то есть я її був уволян, причому уволі некілька разів, ну, бывшим руководством, которое было назначено еще при Януковичі. То все таки зараз до якої міри вдалося здолати корупцію у цій сфері? Да, есть определенные подвижки, насколько я вижу, в сфере а, закупок, то есть закупок имеется в виду предприятиями а, государственного концерна «Укробородпром», то есть заводами, да, то есть внедряется а, система электронных закупок, да, а, то есть это должно привести к какому-то, скажем так, сокращению а, и, и снижению стоимости таких закупок. Но… А, в той же самой, скажем так, сфере экспорта и импорта, то есть тут недостаточно, я считаю, мероприятий, которые бы и упростили бы эти механизмы, и э, устранили бы возможные коррупционные схемы. Власне, насколько все было бы просто, если бы все просто отвечали морально-этичным качествам людским и не делали этого, понимая, что кто-то ну, жизнь своей здоровье отдает за страну. Мы живем в, цей час. в в Украине вот и есть определенная, скажем так, простойка еще старых э, чиновников, которые сохраняются которые э, во многом заняли, я знаю, выжидательную позицию и пытаются вернуться к тем старым э, налаженным и откатанным схемам, которые позволяли им Безбідно, скажімо, так, существувати і покупати для своїх дітей там, яхти, автомобілі і так далі. Цього не можна допустити. Сьогодні у нас в студії був Максим Глущенко, керівник центру антикризових ініціатив. Дякую за ефір. З нашим гостем спілкувалася Ольга Ксьонця. Це була програма На слуху. До зустрічі. Спасибо. На слуху, на слуху.